Это история о том, насколько сильно я люблю перемены. В августе 2024 мы купили квартиру, и одна из комнат выглядела вот так. Мы начали делать в ней ремонт и полгода наслаждались красотой. Но с приходом весны, конечно же, мне захотелось освежить комнату и внести какие-то изменения. Поэтому я решила, что одну стену мы заклеим фотообоями. Я, кстати, подумать не могла, что они будут такими прочными и так лаконично смотреться. Мастер, который выполнял нам работу, была приятно удивлена от того, насколько просто они клеются. А я была в восторге от того, насколько бюджетным способом так круто изменили комнату. Ну что, как вам?